Друзья, привет! Хочу с вами поделиться классной фишкой IB5 от Fitline. Благодаря этой штуке я ни разу не заболел ковидом, хотя вся семья болела у меня пару раз. Так, сейчас мы откроем его. Работает обалденно. Просто-напросто берешь и делаешь 3 раза под язык. И все, раз и готово. Предохраняет на целый день от заболеваний, которые передаются через дыхание. Так, у нас наша малышка закашляла, ходила, тусила сегодня на день рождения, потом в кошачье кафе и так далее. Эй, Анюта, давай брызгай. Один разочек, да? Под язычок. Готово. Раз и готово. Джульетта. Давай для профилактики мне тоже. Конечно. Держи сама. Освежай. Очень мятные эфирные масла. Да. О, Класс. Fitline. Будьте здоровы, живите долго и счастливо.